Эх, опять поспешил, Индиго. Отец учил тебя, брата и друга в беде не оставлять. Не послушался ты, брата потерял. Зайчье сердце у тебя. Иди, сын мой, иди брата искать. Из-за твоего страха попал он в беду. Только смелостью спасешь его. Без Саламдии не возвращайся. Ты моего брата, Саламдигу. Нет, не видал я твоего брата. У белки спроси. Здесь сверху виднее. Белка, белка, тебе сверху все видно. Не видала ли ты моего брата, Саламдигу? У орла спроси, он выше всех летает. Орел! Орел! Ты выше всех летаешь! Тебе сверху все видно! Как мне найти моего брата, Саламдигу? Далеко твой брат. Найти его можно, если большие страхи перетерпишь. Перетерплю! Все страхи перетерплю! Найду брата, сердце болеть перестанет. Хорошо. Помогу тебе найти брата.
Куда полетит мое перо, туда иди. Болотный царь Буко. Зачем я тебе? От людей я слыхал, что твоя одна нога сильнее двух. Сильнее! Сильнее! Не могу я этому поверить. Давай испытай, кто выше прыгнет. Давай, давай. Ну, прыгай ты! Ну, разве так прыгаю? Вот как надо! Страх был. Страх видно впереди. Убежал? Убежал! Ну, погоди! Попадешься! Грязи! Утоплю! Заму? Каменный человек. Эй, как заму? Ты, говорят, большую силу имеешь. Правду говорят. Как заму? Погоди! Невелика эта сила живого человека в камень обратить. А вот ты из камня живого человека сделать. Эй, это еще не все. Нагнись ко мне, я тебе скажу, что дед мой знал?
еще не страх. Страх видно впереди. Только смелостью спасешь брата. Ничего. Мне бы только брата найти. Спасибо тебе, брат. Не побоялся ты ничего ради меня. Возьми, сын мой. Отец твой от деда получил это копье. Ты достоин.
достоин носить его. Теперь у тебя настоящее сердце храбреца.